Привет, друзья! Сегодня у вас есть увлекательная возможность проверить свои знания на самые разные темы. Мы подготовили увлекательные вопросы, которые заставят вас задуматься и, возможно, откроют что-то новое. Давайте начнем и посмотрим, насколько далеко вас приведет ваше любопытство. Укажите автора картины «Купчиха за чаем». Борис Кустодиев, Борис Ольшанский, Константин Маковский. «Купчиха за чаем» – картина русского художника Бориса Кустодиева, написанная им в 1918 году. На картине изображена купчиха, сидящая за чаем на террасе своего особняка на фоне провинциального городского пейзажа. Моделью для картины послужила реальная женщина, но не купчиха, а баронесса Галина Адеркас, наследница дворянского рода из Астрахани, родины Кустодиева. Сколько весит 1 пуд соли? 14 килограммов, 16 килограммов, 18 килограммов. Эта старая русская мера веса равнялась примерно 16 килограммов. Сейчас она практически не используется, разве что в некоторых старых выражениях, вроде «съесть с кем-то пуд соли». Пуд был довольно большой единицей измерения. Например, часто говорили о весе телят или поросят в пудах. В обиходе тоже могли использовать «мой вес – 3 пуда», то есть человек был худощавым. В какой геологический период истории Земли мы живем? Пермский, Третичный, Четвертичный. Геохронологическая шкала разделена на эоны, эры и периоды. Период, в котором мы живем, называют четвертичным. Он начался более 2,5 миллиона лет назад с появлением современного человека и состоит из 3 эпох – плейстоцен, голоцен, антропоцен. На международном уровне идет обсуждение нового, пока что неформального периода. Как называется коллекционирование музыкальных, литературных и прочих звукозаписей? Филокартия, филуминия, филофония. Филофония – коллекционирование музыкальных, вокальных и иных звукозаписей на аудионосителях разного рода с возможной категоризацией по определенным темам, авторам, исполнителям, композиторам, музыкальным направлениям. Филофония как область коллекционирования возникла в начале XX века. Что еще, кроме морского тумана, позволяет называть остров Великобритания Туманным Альбионом? Большая концентрация часто чадящих торфяных болот. Сосредоточение слоистых облаков, которые создают эффект тумана. Много печей, производящих дым. Климат Великобритании влажный и сырой, страна известна своими туманами в силу географического положения. Некоторые исследователи полагают, что в этом названии подразумевается лондонский смог. Дело в том, что промышленные предприятия в те времена работали на угле, и из заводских труб вырывался темный, едкий дым. Кто и когда снял картину, удостоенную множества мировых наград, «Пролетая над гнездом кукушки»? Форман в 1975 году. Скорсезе в 1972 году. Финчер в 1977 году. «Пролетая над гнездом кукушки» – художественный фильм, драма кинорежиссера Милоша Формана, экранизация одноименного романа Кена Кизи. Премьера фильма
состоялась 19 ноября 1975 года на кинофестивале в Чикаго. Он стал вторым фильмом в истории мирового кинематографа, завоевавшим «Оскар» в 5 самых престижных номинациях. Как был образован хобот африканского слона? Путем срастания носа и верхней губы, вытягиванием носа, удлинением губы. Африканские слоны – это самые крупные наземные животные. Их масса может превышать 6 тонн. Их хобот представляет собой длинный гибкий отросток, образованный сросшимися между собой носом и верхней губой. У африканского слона хобот оканчивается двумя отростками – дорзальным и вентральным. Обычная длина хобота – около 1,5 метра. Масса – 135 килограммов. Почему при рождении человек имеет более 270 костей, а в зрелом возрасте не более 208? Ненужные кости растворяются в организме. Некоторые кости срастаются. Некоторые кости перерождаются в хрящи и мышцы. У новорожденного ребенка в скелете почти 270 костей, что намного больше, чем у взрослого. Такое различие возникло из-за того, что детский скелет содержит большое количество мелких косточек, которые срастаются в крупные кости только к определенному возрасту. Сегодня роботы не только стали похожи на человека внешне, но и достигло уровня наделения их искусственным интеллектом. Могло ли случиться так, что один из них получил гражданство какой-либо страны? Да, гонконгский геноид София стала подданной Саудовской Аравии. Да, робот Ибн Син имеет паспорт ОАЭ, но только не гражданский. Нет, до этого еще не дошли. София – человекоподобный робот в виде женщины, разработанный гонконгской компанией Hanson Robotics. Она была спроектирована таким образом, чтобы учиться и адаптироваться к поведению людей, а также работать с людьми. С Софией проводилось множество встреч по всему миру. В октябре 2017 года она стала подданной Саудовской Аравии и первым роботом, получившим гражданство какой-либо страны. Чем объясняется разная вместительность мужского и женского черепа? Тем, что мужское тело больше женского, большей мозговой активностью, природной гидроцефалией. Половые различия черепа у человека незначительны, поэтому зачастую бывает трудно отличить мужской череп от женского. Однако у мужчин сильнее выпирают надбровные дуги и затылочный бугор. Глазницы имеют относительно большую величину, лучше выражены околоносовые пазухи. Кости мужского черепа обычно несколько толще, чем кости женского. Продольные и вертикальные размеры у мужского черепа больше. Вместительность черепа у мужчин равна примерно 1450 кубических сантиметров, а у женщин 1300 кубических сантиметров. Разница объясняется меньшими размерами тела женщины.